непосредственно для работы с амортизационной стойкой потребуются съемники. Вот такие вот. Это съемник пружин, для сжатия пружин. Все остальное не потребуется. Также потребуется ключик на 19. В общем-то и все. Лишний здесь берем. Начинаем стягивать пружину. Такие работы удобнее выполнять, конечно, зажав всю конструкцию струбцию в тисках. До стола гаражного нам это далеко, поэтому пока делаем все здесь.